драўляную лазню, а дакладна ва ўтульны пакой адпачынку пры лазні, дзе прынята піць гарбату і весці душэўныя размовы, нас запрашае гаспадыня Еўгенія. Унутры ўсё нагадвае пра старадаўнія народныя традыцыі, выпраменьваючы цёплую ауру лесу. Творчы ўнёсак у шыкоўны аўтэнтычны дэкор зрабіў пінскі рамеснік, майстар лозапляцення Дмітрый Паўлючык. Ягонымі рукамі і адмысловай фантазіяй тут сплецена амаль усё. Кветкавы гаршчок пры ўваходзе, свяцільня, люстэрка, настенны гадзіннік, інтэр'ерныя карзінкі і вазы, з мэблі, табурэткі і самы цікавы, самавіты экспанат – камода. Не толькі эстэтычная, але і вельмі функцыянальная. Сказать довольно это вообще ничего не сказать, потому что эти работы эксклюзивные. У меня стоят эти вещи, и я знаю, что это есть только у меня. Нету такого повторения. Это работа штучная, это работа чувствует тепло рук мастера. Оно передается, то, что когда мастер делает это с любовью, передается. Здесь у меня просто ко мне приходят гости и просто в восторге от того, что создается вот уют. Такой вот комфорт, уют и тепло душевное такое. Такая вось творчасць, сплеценая з любові да традыцыйных народных мастацкіх рамёстваў, да прыроднага хараства і натуральнасці. Лазовым фантазіям Дмітрыя Паўлючыка, яго самабытнаму жыццю і прафесійнай гісторыі прысвечаны 8-мы выпуск спецыяльнага праекту тэлерадыёкампаніі «Пінск. Палеская скарбонка». Творчыя будні Дмітрыя Паўлючыка праходзяць менавіта так – пакарміць сваіх касматых улюбёнцаў, самому настроіцца на працоўны лад і давай ствараць што-небудзь арыгінальнае. У вёсцы Дамашыцы, побач з полем і відам на горад, майстар лозапляцення знайшоў для сябе ідэальнае працоўнае месца – рамантычнае, натхняльнае. На месцы старой хаты ён збудаваў творчую майстэрню, дзе стварае разнастайныя плеценыя вырабы. Дмітрый, дарэчы, самавук. Яго лазовая гісторыя пачалася яшчэ ў юнацтве, падчас вучобы ў пінскім мясамалочным тэхнікуме. Аднойчы летам прыехаў хлапец у вёску дапамагаць старым капаць бульбу, звярнуў увагу на кашы і зацікавіўся, як сплясці такія самому. Стало просто интересно, как это все делается. Из обыкновенных прутиков, сама технология. Вот. Это все держится, как вы сами видели. Сам процесс очень простой, а вещи получаются достаточно крепкие. Вот так заманило, так сказать. Вот. Потом потихонечку попробовал первое изделие, немножко не получилось, первый блин комом, второе, третье, постепенно стало получаться. Со временем стали интересны более сложные вещи в изготовлении. Вот. И в течение некоторого времени уже к мебели пришел. Процесс довольно-таки интересный, завораживающий, когда в конце видишь оригинальное изделие, вот, которого ни у кого такого нету. Поэтому, наверное, вот это привлекает. На пачатку рамеснай дзейнасці Дмітрый звяртаўся да спецыяльнай літаратуры. Інтэрнэта да відэаўрокаў тады яшчэ не было, але, прызнаецца майстар сёння, ніякія кнігі не навучаць так, як гэта зробіць уласны вопыт. Дарэчы, у наступным годзе споўніцца 20 гадоў, як быў сплецены першы кошык Дмітрыя Паўлючыка. Увогуле, у творчым арсенале майстра ўжо некалькі тысяч вырабаў. Сёння, насамрэч, ён можа плесці невялікія рэчы ўжо нават з заплюшчанымі вачыма. Некалі нават эксперымент ставіўся, і ўсё атрымалася. Вынік недасканальны, але тым не менш годны. Па словах майстра, галоўнае ў яго справе цярпенне, стараннасць і, вядома, натхненне. Лозу нужно вырастить определенного сорта, она должна быть определенного качества. Вот. Потом ее заготовить нужно. Ее нужно заготовить, посортировать, ее нужно сварить, снять кору, окоровать. Потом, конечно, просушить, если на длительное хранение ее готовишь. Весь процесс изготовления мебели, то есть от заготовки до конечного результата, занимает 50 на 50. То есть 50% подготовка материала и 50% времени непосредственно изготовление самого изделия. Примерно плюс-минус 50 на 50. Процесс довольно-таки длительный и, можно сказать, монотонный. Вот, несмотря на разнообразие всей, как говорится, всего ассортимента, даже вот моей выпускаемой мебели,
Вот. Процесс везде, в принципе, это одинаковый, но он очень монотонный. Вот. Все операции постоянно повторяющиеся. То есть терпение, усидчивость. Это нужно очень много этого. Працуе майстар народнай творчасці на невялікіх шаблонах і аб'ёмных нарыхтоўках, так званых 3D-плоскасцях, на якіх фіксуе тонкія гнуткія лазовыя дубчыкі. Для працы з лазой, пачынаючы з яе нарыхтоўкі і пераходзячы да моманту стварэння менавіта самога вырабу, неабходна мець моцныя рукі. Першы час, прызнаецца Дмітрый, мазалёў не пазбегнуць, усё праходзіць хваравіта. Проста трэба натрэніравацца. Далей абвыкаеш. У спрытных руках нашага героя просты на першы погляд занятак пераўтвараецца ў захапляльнае і чароўнае дзейства. Рамеснік прыязна пагадзіўся правесці для нас і нашых тэлегледачоў майстар-класс па пляценню з лазы корзинки. Попробуем, значит, изготовить корзинку, круглую корзинку на шаблоне. Значит, изготовление корзинки начинается с плетения дна. Дно начинаем изготавливать из крестовины. Для этого берем 4 палочки. 2 палочки потолще, мы их раскалываем наполовину. 2 другие палочки мы их заостряем на ус. И эти заостренные палочки продеваем в расщеп, который делали в предыдущих палочках. У нас получилась так называемая крестовина, основа дна. Далее берем 2 прутика. Прутики заранее предварительно на час-полтора замачиваем, чтобы они, естественно, были гибкими, не ломались. И начинаем плетение. Плетем 2 прутиками. Инструменты, которые применяемые при плетении корзин, простые, элементарные. Это нож, секатор, шило. Ну, впоследствии нужен будет молоток, чтобы закрепить дно на шаблоне. Плетем первые рядки веревочкой 2 прутика, чтобы закрепить основу между собой. По проплетении первого ряда разводим основу. Все, после того, как развели все стоечки, получилось такое называемое солнышко. И сейчас просто заполняем, переплетаем пространство между ними до нужного диаметра. Диаметр нам нужен вот как основание донышка на шаблоне. Донышки можно вообще плести из отходов вершинок, которые остаются при плетении стенок корзин, при заплетении загибки. Не обязательно брать такой хороший пруд. Так, когда мы заканчиваем донышко, обрезаем сразу все торчащие усы, чтобы они нам впоследствии уже не мешали. Все, донышко у нас готово. Небольшое, поэтому быстро. Так, сейчас закрепляем донышко на шаблоне. Далее нам нужно в дно с каждой стороны основы дна вставить по одному стоячку. Для этого мы берем их, заостряем на ус, чтобы они лучше ходили. Снова нужно подбирать желательно одного диаметра и одной длины, чтобы потом корзиночка была эстетически красивой, чтобы все швы были одинаковые. Расширяем отверстие и вставляем с каждой стороны по основе. Следующая операция у нас. Нужно нам закрепить вот эти основы плетением веревочки из 3 прутиков. Это получается и для эстетики, и одновременно сразу же для более плотного закрепления основ. Сейчас при таком способе плетения, даже если это донышко немножко было чуть-чуть неровное, вот это плетение сглаживает все вот эти неровные, скажем так, ребристость донышка, оно немножко сглаживает. Корзиночка получается более устойчивая. Когда проплели первый ряд, сгибаем снова вверх. Мы говорим, сейчас загибаем вниз, но если перевернем корзинку, получается, что загибаем так удобнее. Потом, когда мы их немножко подогнули,
Собираем все вверху пучок. Обжимаем шаблон. Ну, уже получилась довольно-таки видимая форма корзинки. Вверху пучок связан, чтобы он не распадался. И продолжаем точно так же плести уже борт корзиночки, кузов. Вот мы закончили первый ряд последнего. И сейчас обрезаем оставшиеся кончики. Вот эти вот длины, то, что я говорил, остается, их можно будет использовать на донышко потом. Остальные просто обрезаем. Главное аккуратно срезать за подлицо, чтобы потом они ничего не цепляли, чтобы не было заусенцев. Так, вот у нас первый ряд готов. Видите, уже получается какой-то первоначальный образ корзинки. Следующая операция. Значит, плетем кузов корзинки простым плетением. Это заводим путики за каждую стоечку. Послойное называется плетение. Когда у нас уже вершинки становятся слишком тоненькими, мы их просто обрезаем и на их место будем устанавливать следующие. Тоже вершинка к вершинке, и будем дальше продолжать плетение вверх, наращивать борт корзинки. Подставляем, там где заканчивалось, там и начинается. Идем дальше. Вот мы закончили борт корзинки. Сейчас мы обрезаем оставшиеся кончики. И сейчас проплетем точно такую же веревочку. Здесь проплетем точно такую же, как и здесь. То есть будет немножко симметрия относительно дна. Все, вот мы закончили. Сейчас обрезаем эти вершинки. Здесь можно развязать. Можно было это заранее отрезать вот эти вот. Как-то я привык так. Сейчас сделаем загибку. Загибка называется розга из 3 пар. Можно косичкой загибать, можно простой дорожкой загибать. То есть вариантов очень много. Кому как нравится. Получилось. Можно сказать, прямо на глаза. Ну, сейчас управляем обрезку, чтобы было там внутри ничего не цеплялось, если где-то что-то осталось. Корзинка готова. Цікавы факт. Лаза з ліку тых раслін, якія аддаюць энергію. З ёй можна адчуць прыліў бадзёрасці і новых сіл. Менавіта таму наш герой не спыняецца на дасягнутым. Штогод Дмітрый Паўлючык прымае ўдзел у розных культурных акцыях, кірмашах, выставах, фестывалях. Рамеснік упэўнены, што нягледзячы на стагоддзе сучасных тэхналогій, самаму старажытнаму промыслу Беларусі, вытанчанаму мастацтву, лозапляценню жыць. Оригинальность подхода идеи, конечно, это везде интересно. Потом, во-первых, ручная работа, как я говорю, сколько захотел, столько отрезал, сколько захотел, столько и добавил, понимаете, и каждый подстраивается под себя, то есть получается работа у каждого индивидуальная. Вот. И в последнее время, да, то, что каждый стремится к индивидуальности, я думаю, что какое-то будущее, наверное, перспективы есть. Гісторыя жыцця, якое прысвечана працы з дрэвам, нагадвае нейкія казачныя матывы. Няхай жа не быў добрай казцы, у героя нашай перадачы ўсё атрымаецца, і ўсе запаветныя жаданні мусова здзейсняцца. Провести персональную выставку именно в Пинске, конечно, есть цель, есть, наверное, даже, может, мечта, потому что просто выставиться, я не умею делать что-то посредственное. То есть, если делать, нужно подходить к этому с полной серьезностью. Поэтому цель есть, просто все собрать, сделать красиво. Будем к этому стремиться.